Вот такая вот печь. Компактная. Размер метр на метр. Печка имеет хлебную камеру. Два режима работы. Режим для отопления. Это когда у нас печка полностью, весь кирпичный массив печи прогревается. И, соответственно, печка может работать в режиме камина. Сейчас печь еще сырая. Это такой пробный запуск. Топка большая. Хлебная камера тоже достаточно по размеру. В хлебной камере можно готовить как в русской печи. Вот с этой стороны еще посмотрим. То есть печь можно использовать как для сезонного проживания, так и для круглогодичного проживания. Весь материал качественный, но другой я не использую. Фурнитура отечественная. Вот такая вот компактная современная печь получилась. Там у нас кирпичный дымоход. Вот такая вот печка. Так что обращайтесь, заказывайте, если вам нужна современная качественная печь для отопления вашего дома. Всего хорошего. До свидания.